У Бога нет проблем с пробуждением. Всегда есть проблемы с людьми, кого Он будет использовать для пробуждения. Кто будет нести это пробуждение. У Бога всегда есть проблема с делателями. И эта школа, оно и положит основание для серьезных делателей. Это все зависит от нашего настроя. Если вы будете настроены, чтобы подключиться к небу, вы будете видеть Бога живого. Ваша надежда присоединяется к Господу вот так, и вы будете от Него ожидать, к Нему стремиться. Вы будете просить у Него. То вы увидите, что Господь очень чудным образом удивит нас. И это может стать основанием для такого великого в жизни каждого, кто вот так воспримет. Христианская жизнь, в которой вы находитесь, это не спринтерский бег, а это марафон. То есть это бег на длинной дистанции. И из-за того, что это длинная дистанция, многие не рассчитывают свои силы и зачастую не доходят до конца. Из-за этого многие отпадают, начинают хорошо, начинают как спринт, всеми усилиями, выбегают вначале ревностные всех, активные всех, радостные всех, счастливые всех, но в конце концов заканчивается полудистанцией. Вообще тем, что они отпадают вообще от Бога и вообще попадают в ад. Но если кто поймет, и кто будет иметь в виду, что вот это бег, который у нас есть, не короткая дистанция, а длинная дистанция, это бег, марафонный бег, то можно будет задавать себе и поставить перед собой несколько жизненно важные вопросы. Не считайте маловажным действий. Не считайте маловажным действий. Не считайте маловажным действий. Это жизненно важное время, мы живем с вами. Жизнь – это путешествие, не короткое, а длинная дистанция. И 5 вопросов, которые человек, который хочет дойти и закончить эту дистанцию в марафоне, должен себе поставить. И должен потом контролировать собой и поправлять всю свою жизнь, протяжении всю жизнь. Эти вопросы должны выступить как компас, которые будут поправлять, которые будут исправлять и которые будут вести и помочь этому человеку все-таки осуществить и выполнить ту программу, ради чего Господь изначально его вообще сюда запустил, вообще сюда послал. Мы все знаем, что никто сюда не попал случайно. Бог каждого создал и прислал сюда для своей задачи, на миссию. Мы все сюда пришли на миссию. Он прислал нас сюда для определенной задачи. Я помню, когда приезжал сюда к нам Майлз Монро, и он первый раз упомянул о подобном, о том, что есть 5 вопросов, которые каждый должен задать себе, если он хочет осуществить свое призвание. А потом его книги были переведены на русский. Он постоянно повторял эти вопросы. Но те вопросы, которые Бог мне дал, а те они были схожи, но они вообще были совсем другие. Если мир уже знаком с этими вопросами, которые поставил Майлз Монро, и уже все люди читали в книге, но эти еще не вышли. Когда я уже готовился к этому занятию, я понял, что если я не повторю вам эти вопросы Майлза Монро и сразу вам выдам то, что Бог мне дал, то многие могут путаться. Это школа для тех людей, которые конкретно хотят к чему-то прийти и в чем-то себя реализовать в этой жизни. Первый вопрос. Кто я? Первый вопрос. Кто я? Или кто я есть? Это значит, кто я? Меня зовут кто-то, кто-то, кто-то. Кто я? Ваша идентификация. Идентичности. Кто вы? Кто я? Ваш род? Ваша семья? Кто я? Ваши все возможности? Это вопрос самоосознания. Самоосознание. Кто я? Важно, чтобы мы поняли, кто вы на самом деле. Второй вопрос. Откуда я? Пояснение. Это вопрос отвечает на вопрос вашего корня. Откуда я? То есть это разумение и понимание вашего источника. Третий вопрос. Почему я живу? Почему я живу? Это пункт отвечает на вопрос цели. То есть какова моя цель или предназначение? Или для чего я живу?
для чего я живу. Следующий вопрос. Что я могу делать? Или что я смогу делать в жизни? Это вопрос вашего потенциала. Что я могу делать? Или что я смогу делать? Это вопрос вашего потенциала. Следующий вопрос. Что я могу менять или изменить в жизни? То есть, это вопрос влияния. Что я смогу поменять? На что я могу влиять? Что я могу изменить? Следующее. Кто ты в истории? Теперь к главному вопросу. Жизненно важные вопросы, на которые каждый должен ответить, чтобы закончить дистанцию. Не в начале, не в середине, но чтобы марафон жизни есть марафон. Чтобы закончить этот марафон, а не спринт. Жизнь Авраама не просто тема для проповеди. На кого-то, какого нужно смотреть, как на патриарха какого-то неизвестного. А жизнь Авраама как иллюстрация, как описание, какая должна быть наша с вами жизнь. Чем мы с вами будем сталкиваться, какие будут вызовы, какие будут проблемы. И вообще-то как иллюстрация жизни каждого из нас, который спасен во Христе. Допустим, Авраам был призван Богом. Это то же самое, как каждый из нас, который был призван Богом, тоже на спасение. Он был призван Богом, оставить свою родину и прийти к Богу, следовать за Богом. Также каждый из нас во время покаяния, когда мы покаемся, мы принимаем решение. Покаяние – это тоже решение следовать за Богом. Смотрите на жизнь Авраама. Решение следовать за Богом – это не просто миф, абстракция. Это требует четкие, конкретные вещи требуются. Призыв Бога на его жизнь стоило ему чего-то. Стоило ему, чтобы он покинул, оставил привычное. Наше то же самое с вами призвание, покаяние, призвание следовать за Богом, чего-то должно нам стоить. Давайте не будем жить больше в иллюзии, и в абстракции, и в какие-то самообманы. Покаяние значит следовать за Богом, а это значит оставить привычный образ жизни. Покаяние – это призыв следовать за Богом. И следовать за Богом подразумевается, что принять решение оставить чего-то, покинуть привычный образ жизни, греховный образ жизни, и сделать решение, принять решение, чего бы там не стоило, последовать за Творцом моим, за моим Создателем. Чего бы там не стоило, я принял решение ответить на его призыв. Я принял решение идти за Господом. Чего бы там не стоило. Потом мы видим, что оставить все и последовать за Богом, это еще не все. Бытие 12 глава, 1 стиха по 4 стихи. Оставив все, это еще не все. Внимательное изучение жизни Авраама показывает нам, что много чего можно у него учиться. С 1 по 4 стихи. Бытие. Бытие 12 глава, с 1 по 4 стихи. «И сказал Господь Аврааму, пойди из земли твоей, от родства твоего, и из дома отца твоего, в землю, которую я укажу тебе. И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные». И пошел Авраам, как сказал ему Господь, и с ним пошел Лот. Авраам был 75 лет, когда вышел из Харана. Первое, что мы должны здесь отметить, это то, что ему пришлось что-то оставить. Не верьте такому Евангелию, который только говорит вам, что вы будете только приобретать, когда вы принимаете решение следить за Иисусом. Прежде всего, вы будете терять. Вы будете, конечно, приобретать Господа, но вы тоже будете терять тут же то, к чему вы были привыкли. И даже если надо будет, вы будете терять даже людей, кого вы любили когда-то, если они будут стоять на пути или мешать. И занятия определенные, которые вы любили и раньше, вам придется, может быть, когда-нибудь, вашего послушания Богу, следовать за Ним, будет стоить вам и этого тоже. Мы делаем выборы, друзья. Насколько вы готовы платить цену, как Авраам, чтобы послушаться Богу?
чтобы идти за Богом и чтобы наследовать жизнь вечную. Он Аврааму сказал, что он следовал за ним, и он приведет его в землю обетованную. Сейчас он то же самое говорит нам, чтобы мы следовали за ним, и он даст нам жизнь вечную. Так что наши занятия с вами здесь на земле, что мы ходим в церковь, хожу в церковь, не хожу в церковь, это не вопрос только сиюминутного времени. Это не вопрос только земных вопросов. Оно мне уже не помогает. Наше решение следовать за Богом, это решается вопрос жизни вечной. Это решается вопрос вечности. Не забудьте это никогда. Наш выбор следовать за Богом, ответить на Его призыв, мы принимаем решение не просто жить хорошо на земле, не просто исполнить свое призвание на земле, не просто состояться на земле. Если это четко не будет определено вами, если вы не решите для себя, что нет, мой Божий призыв на мою жизнь, это призыв наследовать жизнь вечную, это призыв о вечности. Не просто о вопросе состоятельности на земле. Из-за того, что люди для себя не ответили на этот вопрос, поэтому зачастую бывает так, что кто-то может спотыкаться. Ты обижен на твою судьбу, обижен на вечность, обижен на рай, обижен на Царство Небесное. Добро пожаловать тогда в этом случае в ад. У тебя только один вариант, только один альтернатив. Либо ты идешь, зубами держишься за Богом, любой ценою, любыми путями, но держишься, чтобы до конца наследовать жизнь вечную. Либо ты можешь позволить себе спотыкаться, позволить себе упасть и отойти от Бога, и тем самым дать себе отсчет, что ты идешь в вечное мучение, вечное ад, вечное страдание. Это тоже вечная жизнь. Либо в раю, либо в аду. Это тоже вечная жизнь. Так что наше хождение здесь в церкви не потому, что я хочу служить, или потому, что мне это помогает. Ведь есть люди вокруг нас. 50%, может 80% людей вам скажут: хожу в церковь здесь, потому что мне интересно, потому что мне хорошо, потому что нет. Или потому что я не хочу умереть от наркотиков, или от алкоголя, потому что мне это исцелило, потому что это мне помогло. Все временное. Это все земное. Задача главная, почему ты был призван. Все-таки ты проведешь вечность. И мы, отвечая на его призыв, должны дать себе отсчет раз и навсегда, что я не должен покинуть этот мир в состоянии отступничества. Я не должен покинуть этот мир без веры в сердце. Я не должен покинуть этот мир без уверенности о том, что мое следующее место обитания у его ног, что он ждет меня, что он примет меня, что он будет рад меня видеть, что он будет хвалить меня, что он знает меня по имени, и что мои книги записаны в его книге вечности. Решите этот вопрос для себя раз и навсегда. Передать как лидеры, как центральная тема жизненной деятельности нашей церкви. Что я тебя не веду как лидер домашней группы, чтобы ты только где-то был активный. Я веду тебя в рай, я веду тебя в Царство Божие, я веду тебя в жизнь вечную. Я ответственен за то, куда ты попадешь. Пусть это повлияет на все ваши отношения, на ваше поведение, на ваши характеры. Пускай это подсознательно влияет на вас всегда, что мы вступили в гонку за вечность. Мы вступили в рейс. Мы вступили в путь за вечность. И все мои деятельности, все мои попытки, все мои дела должны быть контролируемы вечностью. Когда я смотрю и вижу многих людей из церкви, как они себя ведут, они могут себе позволить говорить, как хотят, критиковать, кого хотят, вести себя, как хотят, обижаться, уйти, прийти. Такое впечатление, что вообще еще не дошло тема вечности. Вопрос вечности надо, чтобы каждый, кто приходит в церковь, чтобы раскрыли это ему до конца окончательно. Что никто не пропускает, не приходит в эту церковь и говорит, что он не понимает, почему он ходит в церковь. Он ходит в церковь прежде всего, чтобы не
пропустить небо. Но пока на земле надо выжить. Небо – это наша конечная станция, это наша конечная точка, куда мы идем. Но пока на земле Бог оставляет нас здесь, на земле, для осуществления определенной для него задачи и занятий. И Он никого просто так не спасает, чтобы просто сохранить его в инкубаторе здесь, чтобы он ничего не делал на земле, только чтобы его сохранить, пока он попадет на небо. Нет такого понятия. Это ложь, это миф, это не бывает. Если он спас человека и призвал человека здесь на земле, если он его не убьет в тот же самый момент, или на следующий день его не соберет на небо, это значит, что определенный промежуток времени, который у него здесь остается, который он проведет здесь на земле, есть задача в сердце Бога, которая должна быть этим человеком выполнена. Но заметьте себе, что это задача в сердце Бога, не твоя задача, не додуманная тобою какие-то проспекты. Это задача, которая в сердце Бога, Богом должна быть оно тебе открыто. Либо через лидеров твоих, пасторов твоих, друзей твоих, протяжение всей твоей этой земной жизни, Бог тебя будет определять и открывать, какие же эти порушения и задачи, почему Он тебя оставил на земле. Поэтому твои жизненные годы или пути, или время на земле, оно предназначено для осуществления определенной Богом задуманной миссии. Богом предназначена задача и миссии для каждой судьбы, для каждой жизни. Ты просто здесь не доживаешь до смерти. Ты просто здесь не тратишь время, не сжигаешь жизнь, осуществляя задачи, предписанные небом. Эта задача может быть от того, чтобы стать президентом страны или пастором большой церкви, даже к тому, чтобы просто молиться, даже для такого, кто сделает это, допустим. Но каждый будет знать, Бог будет открывать каждому дано это время, промежутка, здесь бит промежуток, на земле осуществлять какую-то, это 100%. И каждый это должен определить для себя. У кого будет свое самостоятельное поле, а у кого-то надо присоединиться к кому-то поле, или у кого-то надо просто быть в команде в общем. Но каждый будет знать, что он что-то делает, которое будет иметь вечное последствие, которое отвечает вечным зовом. Зов задачи неба. Это Бог приписал мне эту задачу, и я счастлив от того. Счастлив от того, что угождаю Ему. Даже если тебя бьют со всех сторон. Даже если тебя ненавидят весь мир. Но ты счастлив от того, что ты делаешь то, что Он уже что ты делал. Даже если ты несовершенный, даже если ты спотыкаешься и падаешь на каждом шагу. Но ты можешь быть уверен, ты счастлив от того, что ты от тебя стремишься к цели, от тебя стараешься. И Бог это знает, и Бог это отмечает. Потом по жизни Авраама мы начинаем обнаруживать, что раз жизнь на земле это не спринтовский бег, а марафоновый бег, что Аврааму, как наша иллюстрация, как наш пример, ему было не просто так, что, ответьте на призыв, я уже добежал, слава Богу, ура! Оказывается, это длинный путь. И в этом длинном пути, или в этом марафоне, у него, как и у нас, будут разные моменты. Будут взлеты, будут падения. Будет время радоваться, будет время плакать. Екклесиаст, 3 глава, 1 по 8 стих. И когда мы читаем жизнь Авраама и жизнь других героев Ветхого Завета, мы начинаем следить за них, что сначала Авраам побежал, пошел, все за ним хотели идти. Он взял с собой Лота, потом взял с собой Сару, взял с собой Росвен, папу. Папа умер при дороге, во-первых. Это о чем говорит, в нашей с вами жизни не все, кем мы начинаем, мы закончим. И это есть жизнь, это есть факт, которым надо с нами считаться. Одни умрут раньше нас, или мы умрем раньше кого-то, а другие просто уйдут. Отец Авраама умер, ему пришлось все равно идти дальше, фокусированный на цель.
Племянник его, Лот, тот не умер, просто ушел. Тот же самый реальность, которая у нас будет. Но Аврааму все равно надо фокусироваться на цели. На две цели одновременно. Какие цели? Первое, на главной цель. Самая главная задача и цель его жизни и судьбы. Дойти до земли обетованной. Дойти до неба. Дойти до неба. Дойти до неба. Не упустить этот взор. Не упустить этот фокус. Не упустить это главное мысль. Это все ради неба. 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 Не быть занятым выживанием сегодняшним. Не быть занятым сегодняшним суетой настолько, чтобы потерять фокус или ориентир. Надо всем нам научиться всегда держать это ориентир у себя. Мое слово ко всем пасторам Посольства Божьего. Напоминайте людей о небе постоянно, каждую неделю, каждый месяц, каждый год. Напоминайте всех о небе, чтобы никто не увлекся временными вещами, что забывают главное. Это первая задача его. Он все равно должен быть фокусироваться на небе. И, выполняя эту задачу, не пропустить небо. Но небо – это просто фокус у него должен быть. И этот фокус, и это воспоминание корректирует его ценности. Благодаря этому он не позволяет себе опуститься и расслабиться до конца, чтобы не остался таким же, как неверующий, который вокруг него. То есть это только то, что держит. Ориентир, который держит фокус, взор держит его фокус, помогает ему быть обузданным. Второе задача его, земная задача, промежуточная. То, что должно быть осуществлено им здесь, пока он на земле. В его случае, какая это была задача? Задача это заключается в том, что он должен стать прототипом. Им должен быть образован новый генофонд. Он говорит, что из тебя произойдет великий народ, новый народ вообще, божественного типа. Но, чтобы даже дойти до земной его задачи, мы видим, какие проблемы, какие препоны, столько преград ему было на пути. 25 лет он только ждал и начало исполнения этой задачи. У него не было вообще сына. Без ребенка, как он мог иметь продолжение, как это он станет великим народом, когда он вообще без детей. Надо было ему сдать эти все экзамены. Но эти все экзамены, которые он должен сдать на земле, эти все трудности, которые он должен преодолевать, все равно не останавливают его земную задачу идти, продолжать идти по вождению Бога, продолжать идти, продолжать идти. И не останавливает его фокус от главного земли обетования. То же самое с нами, друзья. Все, что пришлось Аврааму пройти, придется нам проходить. Будут испытания на терпение. Будут испытания разного рода на веру. Будут испытания на выносливость. Будут испытания на предательство. Будут испытания на материальные вещи. Всякое будет точно как у него. Будут испытания на предательство, на женщины, на блуд, на прелюбодеяние. Вы думаете, это у вас не будет? Будет. Он наш пример, этот Авраам. Где-то падал, где-то выстоял. И со всеми нами будет то же самое. Не будет такой случай, что ты, христианин, живешь в Боге и никогда не спотыкнешься и никогда не упадешь. Будешь падать. Но не это тебя делает праведным. Но то, что тебя делает праведным, не то, что Бог тебя никогда не искусит. Или никогда у тебя нет искушения. Будет искушение. Но то, что тебя делает праведным, в том, что ты, падая, будешь набирать достаточный фокус и достаточные силы, чтобы, падая, вспоминать, куда ты идешь. Вставать и тут же продолжать держать фокус. И идти, мой фокус неба. Я его добьюсь. Чего бы там не стоило. Мой фокус идти послушание голосу Божьему в земле обетованной, войти на этой земле, послушаться ему. Я падаю, но я стану. Помните, был у него испытание голода. Он падал, Шем, тем, что вместо того, чтобы остался на месте, землю, куда Бог его привел, выстоял, чтобы Бог дал обеспечение. Что он сделал? Он пустился, сдал назад и пошел в Египет.
А потом на дороге, там у Авимелека, ему говорят, это твоя жена? Он говорит, нет, это моя сестра. То есть лукавство всякое. У нас будут тоже моменты разные, друзья. Это тоже называется падение определенное. У кого-то разные падения. Кто-то срывался, кто-то гневался, кто-то смотрел на то, что нужно, кто-то нервничал. Каждый день у нас будут разные ситуации. Не это важно. Важно то, что делает человека праведником. Праведник семижды падает, но встает и фокусируется дальше и идет. Кто-то повышает голос на жену, кто-то на мужа, кто-то что-то еще так делает, кто-то обижается, кто-то не прощает, кто-то... Какие-то мелкие вещи так будут, а у него вообще еще покруче было. Кто взял служанку вообще, превратил ее в жену. Бог что хочет нам показать? Хочет нам показать о том, что будут атаки. И будут вещи, которые захотят нас отвлечь. Все эти атаки и все эти искушения имеют одно только цель. Сбить тебя с пути. Бить тебя с пути. Отвлечь от цели. То есть не то, что падаешь, не падаешь. Падаешь, не падаешь, это не главное. Цель всего бить от цели. Повернуться вспад. Повернуться обратно. Или в сторону. Съехаться. Прекратить. И сдаться. То, к чему дьявол преследует. Так что если вы один из тех людей, которые заметили, что вы несовершенны, из-за этого вы быстро расстраиваетесь. Это нормально. Не жди, пока ты станешь совершенным, прежде чем послушаешься Богу, или прежде чем ты будешь исполнить волю Божию. Ты никогда не станешь совершенным. Это никогда не наступит. Пока ты здесь во плоти, никогда этого не наступит. Не поверь кто-то, кто тебе скажет, что он совершенный, или ты станешь совершенным. Он сам несовершенный. Никто не станет совершенным, кроме Бога. Поэтому это нормально. Сам жизненный наш путь, это путь. Постоянное совершенствование. Сколько ты идешь, ты будешь стать больше. Сколько ты идешь, столько ты будешь обнаруживать у себя слабости. Сколько ты будешь идти, столько будешь обнаруживать, что ты еще не достиг. Так же, как это было с Авраамом. Он шел, падал на каждом шагу. Во что только можно падать, он падал туда. Что только можно придумать, он туда попал. Но, как падал, так и поднимался. Но он выходил, но и продолжал идти. И продолжал идти. И продолжал идти. И Бог не сказал ему, я передумал. Я передумал. Потому что ты такой несовершенный. Передумал, я другого поищу. Нет, потому что призвание и дары Божьи, они не предложены. Бог сначала призывает человека, Бог же все знает. Бог причем знает не только то, что ты такой сегодня. Бог знает все о тебе от начала до конца. Бог не только знает тебе, что ты, когда ты хороший. Бог знает, когда ты еще не падал, что ты будешь падать. Бог знал, какой ты еще несовершенный, несовершенство, которое ты из себя еще не обнаружил. Ты думаете, как это у тебя не будет? А Бог уже знал, что это будет до того, как Он тебя призвал. Он тебя еще не призвал, Он уже знал, во что ты будешь падать. То есть Он видел эти все вещи, которые ты пытаешься сейчас скрыть от Него. Причем все эти вещи, которые ты пытаешься загладить и объясняться Ему, и уговорить Его, в чем ты пытаешься Его уговорить. Он притом увидел это все до того вообще, как тебя избрал. Но Он видел тоже другое. Он видел, что ты будешь бороться с этими твоими несовершенствами, с этими твоими слабостями. Он тоже видел, что ты будешь стараться, ты будешь бороться против, ты будешь простираться, ты будешь сражаться. И поэтому Он тебя и доверил все равно этому призванию. Неплохо было бы нам с вами прочитать всю книгу Бытие, 12 главы Бытия, до Бытия 45 главы. Но хотя бы 12 главы по 25 главы.